Ну, поехали дальше. Поступил вопрос за время перерыва. Такой простой, совершенно банальный вопрос. Вот Настя задала вопрос, у меня кашель. Я кашляю. Что с этим совсем делать? Кашель. Как же ж так? Тут тяжелую форму мы, значит, придумали в отношении туберкулеза. Значит, я взял крайние выражения. Туберкулез – это сочетание вот такое вот уныние, а сама энергия, она же никуда не девается. Но она там в агрессивной форме, и крайние выражения этой агрессивности проявляются в некой асоциальности. Это если говорить о туберкулезе. Поэтому туберкулез в тюрьмах процветает, потому что там это уныние вот, сочетается, ко всему прочему, с крайней степенью негативных эмоций, скажем так, мягко. Крайняя степень выражения негативных эмоций, вот, которая выливается в агрессивной и деструктивной, вот такой разрушающей тенденции. Это такое вот сочетание. Несмотря на то, что я встречал туберкулез, совершенно, казалось бы, хоть и пишут, что туберкулез, это нужно, программы на уровне всей страны, создать условия. Ну, есть люди, у которых созданы условия социальные, они кушают хорошо, молочко пьют, все у них есть, на Мерседесе ездит, туберкулезом болеет. А там агрессивная тенденция, просто бомба. И уныние. Вот количество денег, как ни странно, уныние не зависит от количества денег, вот так, как ни странно. Оно может быть и у богатых. Поэтому было кино у нас, целый сериал, богатые тоже плачут. Все, именно про эту тему. Все, и так поступил такой вопросик по совершенно банальному такому, мы не затронули эту тему, кашель. Взяли одышку, как крайнее выражение, бронхиальная астма, затрудненное дыханием. Тоже так бегло, не рассматривая подробно. И вот Настя мне задала вопрос только что на перерывчике. А у меня кашель, что совсем с этим делать? Кашляю. Кашляю. Все, кашель может исходить из очень разных уровней. Кашель бывает разный. Тоже беглый. Настя, я очень бегло. Наиболее распространенный кашель – это наиболее часто встречающийся кашель. Или может это моя иллюзия, не знаю. Все-таки у меня статистики в рамках страны нету. Вот поэтому, наверное, я подвергаю сомнению этому. Ну, мне так встречалось. Наиболее распространены два вида кашля. Это связаны с бронхиальным деревом. Бронхиты. То есть вот идет трахея. Она разделяется на два главных бронха. Правый и левый. Те, в свою очередь, разделяются на помельче. Или тут два? Два. Всегда два. Справа говорят всегда два. Мне тут подсказывают. Быстро исправляй, говорит. А здесь два больших и один маленький. Я помню, что они всегда на два делятся с двух сторон. Помнишь три? Как? Да, там есть с одной стороны три точно. Помнишь три? Точно, да. Так где три? Справа. Все-таки справа. А здесь два. И маленькую, которую одни относят там к третьей, другой не к третьей, там такой фига раздел, ну и так далее. Делится просто. Все. Вот отсюда из бронхов. Потому что это в конце концов делится на самые маленькие, и здесь
бронхила заканчивается чем? Легочной тканью. Вот легочная ткань, это альвеола. Это легочная ткань считается. До сих пор вот эти разветвления, это разного калибра бронхи. И воспаление слизистой бронхов называется бронхит. И вот когда этой слизи много, а вот здесь, где идет бифуркация, это раздвоение бронхов, здесь очень мощная рефлекторная зона, скопление нервных окончаний. И когда сюда налипает много грязюки, возникает кашель. Все. И при бронхитическом кашле, то есть при воспалении бронхов, приличном, не маленьком, а приличном воспалении бронхов, мы откашливаем мокроту. И идет так называемый влажный кашель. Вот один вариант. И этот кашель преимущественно идет от раздражения вот этой вот зоны. Следующая зона, которая чрезвычайно богата нервными окончаниями, это, я ее вот так вот изображу, вот так, это зона, где идут голосовые связки. Там невероятное количество нервных окончаний, и самая крошка попав вот сюда, вот ведет к смыканию, чтобы дальше крошка не прошла, к смыканию, замыканию и очень выраженному кашлю. Поскольку здесь слизистых не так много, как правило, отсюда, или если воспаление где-то вокруг этого вот места, ну вот так я мягко скажу, в гортани, да, то кашель идет, как правило, сухой. Все, и это называется ларингит. Да? Я что-то помню из латыни. Что-то так вспомнил. Все, ларингит. И, как правило, вот это микроколичество этой слизи, налипание на голосовых связках и приводит к изменению голоса. Ну, как правило, с этим многие сталкиваются. Иногда даже вплоть до того, что обеззвучивается, то есть шипит человек, шепотом уже говорит, звучного голоса нету, силы нету. Если нет звука, нету силы. Энергия исчерпалась. Так много там всего поналипало, что прям не может освободиться. Все, это вторая зона. Здесь, как правило, кашли сухие. Ну и из этой зоны, если воспаление здесь большое, слизи здесь не так много, как со всего бронхиального дерева, то кашель, как правило, идет сухой. А эта зона называется трахея и воспаление трахеиты. Итак, здесь преимущественно кашель сухой. Здесь, если легкое воспаление, тоже может быть сухим кашелем. Но, как правило, здесь идет много мокроты, бронхита. Все, дальше. Следующая зона – это гортаноглотка. Я не знаю, как ее нарисовать, я ее вот так нарисую. Гортаноглотка. То есть, вот эти вот гортаноглотка и ротоглотка, там дальше идет так называемое кольцо, как оно по автору называется, давай вспоминать. Из миндалин, 3 пары миндалин, то есть 6 миндалин, образуют некое кольцо. Это самое грязное место в нашем теле. Некоторые думают, что самое грязное место это... Самое грязное это вот это. Вот, поэтому здесь существует целое кольцо лимфоидной ткани. И здесь, вернее, ну то, что миндалинами называется. Да, и воспаление миндалин называется ангина, особенно самое крупное из них. А чуть-чуть ниже идет тоже очень богатая иннервированная ткань в гортаноглотке. И минимальное воспаление здесь у особо чувствительных людей, особо истеричных, вот, вызывает кашель. И если
эта истеричная особа увлекается кашлем, то поскольку здесь близко с пищеварительной системой, такой кашель иногда идет до рвоты. Такой увлекающийся кашлюха до рвоты. Вот поэтому кашель может быть даже вот с этого очень высокого места. И это место вот оно находится вот тут. И имеет отношение, мы часто разбираем, к какому слову? Обида. Все, дальше идет еще раз гортань со своими голосовыми связками. И тут наступают два момента. Если говорить про шею, то есть шейный отдел дыхательных путей. Я ж не знаю, откуда у тебя кашель, Настя. Откуда мне знать, откуда у тебя кашель? Но мокроты нету. Вот у меня я много разговариваю, сила постепенно в голосе, я тут громко говорю. Да? И что-то там такое я иногда делаю. Сброс с голосовых связок. Поэтому нужно вот эти вот моменты, которые мы можем вычислить, вот я сказал, можем вычислить, прикинуть, какой уровень. Поэтому то, что находится на шее, имеет отношение к обиде. Обида бывает, проявляется двумя вариантами. Вот. Или это агрессивная тенденция проявляется, ну не двумя, много больше, но все равно. Давайте. Два варианта. Один вариант: замолкает человек. Я обиделся. Закрылся, свернулся. Обиделся. Ты меня обидел. Второй вариант, но суть действия то же самое. Я обиделся, ты меня обидел. И закрылся. И молчок. А энергия-то варится. Эта агрессивная тенденция создает здесь стопор энергии. Она никуда не девается и идет воспаление. Все, застой, энергетический застой. И такому человеку молчащему нужно предложить что? Выплеснуть. Есть другая форма. То есть это не замыкание, а прямо противоположно. Надо бы сказать. То есть нарушают твои границы. То есть тебя бьют физически по голове, там, насилие происходит какое-то. Неважно, это мужчина или женщина. Ну хотя бы заорать или смыться с этого места. Сделать что-то, действие какое-то. А действия никакого нету. Ну вот она, позиция жертвы. А поэтому нужно выговориться или сделать действие. И второй вариант, когда человек нарушает границы другого. То есть он этой зоной штрикает другого. Тоже человек, не знающий границ. Один не знает, в свои пускает, другой не знает, в чужие лезет. Ну и естественно там что-то такое вызывает, встречную волну. И вот он не экологично лезет своим горлом, своим голосом туда лезет. Все. За то, что он лезет не экологично, сильно много говоришь, говорят такому человеку, ты сильно разговорчивый, сейчас мы тебе язык обрежем, болтунишка. Все. Вот это вот неэкологичная говорливость, не гармоничная, не экологичная, она тоже вызывает здесь проблемы. Кашель, одно из проявлений кашель, миндалин я сейчас не беру, когда дойдем до лимфатической системы, может быть, или про горло, не знаю, куда мы его там включим, потом затронем эти темы. То есть может быть кашель. Какие действия? Все, одному проговориться, а другому задуматься, кому он что говорит. То есть прямо противоположно. Что тебе, я не знаю. Я тебя не исследую. Да, ты просто поступил в вопрос про кашель. Я кашляю, что делать? Что делать? Что делать? Что делать, когда кашель? И когда был кашель, например, у Степы, вот у него осенью был кашель. Я не знаю, Степа помнит или нет. Степа, помнишь, ты сидел тогда вот тут осенью. И говоришь, я вторую неделю кашляю. И жжешь мне так ничего не помогает. Но Степа наблюдательный. И он тогда сказал,
Но мне параллельно идут картинки, воспоминания из детства. Что тогда я тебе, Степа, сказал? Ой, не помню, что записываю. А, ты не помнишь, я там записываю, да? Я Степе сделал такой жест. Степа. Потом сделал такой жест и сказал: не добрал в детстве. Не добрал. Поэтому идешь и Молоко. покупаешь молоко. А еще лучше добрать. Жена ж есть? А жена сидела рядом тогда. Рядом я сказал. Все, и добираешь этого молока. Степа добрал молока, и кашель прошел. То есть о чем речь идет? Речь тогда шла о том, что когда Степа криво писал, вот, и вообще писал, может быть, даже под себя, то есть грудной период, когда мама кормила, потом отлучается. И тут-то Степа разобиделся. Но если бы это было просто вот кашель в форме такой вот обиды, вышедший, да, спустя больше, чем 40 лет прошло. Вот он выпал, Степа работает над собой, но слоями потихонечку вот этот агресняк выходит. У Степы же еще аллергия. Типа на амброзию. То есть вот непринятие. Когда мы не принимаем что-то, у нас возникает аллергия. Сверхчувствительность так называемая. Тоже психосоматическая такая вот штука. И она очень часто бывает в этом регионе. Не обязательно в этом, но очень часто в этом регионе бывает. И возникает так называемый отек слизистой. Не воспаление, а отек аллергический. Я не принимаю, мама, ты меня задолбала. Иногда ребенок такой вот только так и может выразить себя. Ну или жена. Ты меня достала. Ну или муж. Стал. Там, догланд или еще до чего-то. И начинается этот кашель. С непринятием рвоты это тоже момент непринятия, но только по пищеварительной системе. Все, то есть вот есть кашель этого порядка. Глаза открой. Глаза, смотри. Есть? Это второй уровень кашля. Следующий уровень здесь касается любви, проявления мужчина и женщина. Детско-родительский тоже сюда же. Это все бронхиальное дерево. Ну и опять мы смотрим, больше поражение это, больше это. Но, как правило, с двух сторон оно идет. Такое диффузное. Но бывает и очаговые бронхиты. То есть вариантов у природы много. Ну и следующий уровень это поражение легочной ткани, называется, коллега, Пневмония. пневмония. Все, пневмония, она преимущественно, не всегда, в нижних отделах, это больше к третьей чакре идет пневмония. Поэтому там более грубые нарушения идут, да, более тяжело они пневмонии протекают. Вот, и имеет отношение вот, между третьей и четвертой весочетанием. Там тоже идет кашель, потому что идет много гнойного, но кашель все равно провоцируется вот отсюда, когда много идет гноя вот сюда. Но там еще сопровождается болями, если это так называемые выпады или экссудаты в плевральную полость. Все, не буду я вас больше грузить всякими болячками. Вот и ищи причину своего кашля.